И третья по безумности история — это то, как я чуть не откинулась. Просто из-за того, что неправильно прочитала статью. Давайте так, вы же знаете, что со мной постоянно рядом плавает Бубылда, верно? Всегда. И когда у меня появилась возможность его покормить ракушкой, то есть буквально взять ракушку со дна, которую он и так ел, и притянуть ему в ручках, я почитала до этого в статье, что рыба фугу опасна только если ее кушать. Яд, который называется, кажется, тетротодоксин, который один из самых мощных нейрополитических ядов, ну, типа, вообще, в принципе, который опаснее цианистого калия в 1200 раз, у них только в печени и в некоторых других внутренних органах. И с полной уверенностью, что я такая подкованная, такая умная, такая умная, я решила, что как только Бубылда подплывет ко мне достаточно близко, я поглажу его, поглажу без перчатки. Во-первых, ребята, у меня все получилось. Вы не представляете, какой он на ощупь. Как я и думала, у него нет чешуи, у него нежная, чуть-чуть скользкая и теплая кожа. Я такой теплой кожи ни у кого и никогда не трогала. У людей человечески нет такой мягкости в коже. И он такой, знаете, как жирочек. Он такой прямо вытискательный до безобразия. Кстати, когда я его полапала, он безумно на меня обиделся. Он сразу же отплыл, потом вернулся и начал делать ртом. Он как будто бы матерился на меня в этот момент. И я подумала, что, наверное, это было некрасиво с моей стороны. Он потом полностью от меня уплыл. И больше я его в тот день не видела. Он прям обиделся. Но потом у меня начала покалывать рука. Я подумала, возможно, я что-то не так прочитала. Нашла еще одну статью, где говорится, что один из немногих видов рыба-фугу, которые ядовиты с головы до пят, у которых даже кожа ядовитая, это именно вот этот вот колючий. Как же он правильно называется? Колючий. Короче, Бубылда. Колючий эратрон, точно. У него даже кожа ядовитая, и в нем тоже гигантское количество яда. Но, что было написано в статье, если у вас нет ран, то яд не всасывается через кожу. А у меня на руке была рана. И я прям ранкой вот этой маленькой потрогала его. Кстати, именно после этого я заболела. Я всю ночь тряслась, что я могу не спастись, что, возможно, я получила смертельную дозу яда, и что у меня просто отложенные симптомы, которые бывают. И как я выяснила, ты выживешь или не выживешь, считается типа первые 24 часа. Вот если ты 24 часа перенес, ты выживешь. И я в 4 утра, трясясь от страха, ложилась с мыслью, я либо проснусь, либо не проснусь. А мне еще плохо так стало. У меня только начиналась болезнь, я задыхалась, а он как раз-таки поражает типа легкие, тебе становится сложно дышать, он поражает мышцы. Но я проснулась. И знаете что? Жизнь меня вообще ничему не учит, потому что сегодня я пошла снова в море, я увидела Бубылду, и я снова пыталась его погладить. Жизнь вообще меня ничему не учит, абсолютно. Вы знаете, я подумала, раз я выжила, и нормально. И нормально, значит, меня эта фигня не берет. Он потрясающий на ощупь. Что я могу с этим сделать? Ребята, как рыба может быть теплой? Я перетискала тут абсолютно всех. Каждую рыбу, которая плавала рядом со мной, я так или иначе погладила. И все они потрясающие. Особенно у тех, кого вместо чешуи кожа. Но Бубылда единственный, я подчеркну, единственный был теплым, прям горячим. Как такое возможно? Я до сих пор этого не понимаю. Я была уверена, что каждая рыба хладнокровная. Или, может, меня обожгло, и мне показалось, что он типа, я не знаю. Я не знаю, если бы я знала, но я не знаю. Но очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.